Еще один памятник знаменитому поэту в Черкасах вызвал настоящий скандал. В местном союзе художников скульптора Владислава Демьона обвиняют в халтуре. И утверждают, две его работы, памятники Тарасу Шевченко и Василию Симоненко, похожи как две капли воды. Сам же Демьон говорит, все это клевета. Подробности выяснял Станислав Кухарчук. Это единственный в мире памятник Василию Симоненко. Бронзового поэта установили в ноябре 2010 года в центре Черкас. А вот эта бетонная скульптура в том же году появилась, но уже в Новомиргороде, Кировоградской области, и была посвящена другому классику украинской литературы Тарасу Шевченко. Если не присматриваться к деталям, то обе фигуры можно просто перепутать. А памятники Кабзарю в Новомиргороде мечтали давно, ведь в детстве Шевченко здесь бывал. Но в советские времена устанавливать монумент не разрешали, а потом не было денег. Собрали средства 75 тысяч гривен только два года назад. Работу выполнил скульптор Владислав Демьон. И ею остались довольны, хотя памятник оказался не уникальным. Он открылся в Новомироде сначала, а потом он мог появиться и в Черкасах, и в Кировограде, и в Киеве, и в Житомире. Если бы он был бы наоборот, тогда бы у нас возникли вопросы. Вот другая работа Владислава Демьона, из-за которой и разгорелся весь сырбор. Памятник Василию Симоненко в Черкасах. За него местные спонсоры заплатили художнику в пять раз больше, чем новомиргородцы за Шевченко. Более 400 тысяч гривен. Ты знаешь, что ты людина. Ты знаешь про это? Чини. Мука твоя единая. Очень твои одни. Эти строки Симоненко посвятил ей, коллеге, другу и любимой женщине. Нина Черняк говорит, обрадовалась, когда узнала, что в городе будет памятник поэту. Но когда его открыли, была разочарована. Бронзовый монумент лишь издали напоминал ее Василя. И слова написаны там гарни, все. Але... И та вышита сорочка. никогда в жизни он не носил. Он завжди ходил такая сорочка чисто человеча костюмчик такой темно-коричневый. Претензии к автору обеих работ есть и у коллег по цеху. Зробити два аналогичных памятника фактически на одном каркасе. Это вообще в световом опыте такого не повторялось нигде. Пообщаться со скульптором лично нам не удалось. Он сослался на занятость. Но в телефонном разговоре все обвинения назвал клеветой одинаковость, да, допустим, какая-то, вот немножко в композиции схожесть. Не я не заимствовал это, я автор. Я автор. Заменять памятник не будут, говорят местные власти. Черкасский союз художников на этом и не настаивает. Но требует от мэра и губернатора создать специальный совет, без согласия которого в дальнейшем не будет установлен ни один памятник в области. Станислав Кухарчук, Павел Тимошенко. Подробности телеканал Интер.